Смотрите, какой у меня сегодня завтрак, вообще простой. Это литовский хлеб, авокадо, яйца вареные, которые еще с Пасхи, и посыпка вот эта, которую мы использовали для вафель, и кофеечек. Сейчас расскажу, что у нас тут происходит. У нас там ребята ставят кабинет, а у Макса в ванне. Сегодня у нас вообще сумасшедший день. Утром съездили, Юра и мы с детьми, отвезли их в школу, Юру на работу, я вернулась. У Макса школа начинается, по-моему, в 11. Кажется, в 11. Да, в 11. Из-за того, что экзамены у 11 и 12 классов всю неделю. И ему надо позже ездить. Вот. В общем, его надо позже отвозить. У нас развозки будут на этой неделе просто невероятные. Вот. Может быть, на такси его отправим. Сегодня еще хочу покрасить камин. Вот с этой частью пока... я все могу отодвинуть, но надо будет залазить, конечно, высоко. Посмотрим. Насчет зеркала. Пока зеркало не убираем, решили посмотреть, как оно будет вписано в наш интерьер. Поживем пока с зеркалом, а там посмотрим. В общем, вот такие вот у нас на сегодня планы. Всем хорошего дня, ребята. Так, ребята, я разгребла все вокруг камина. Сейчас я его помою. Влажной тряпкой протру. Я его уже попылесосила. И буду красить. Меня, видите, тут замуровали. Они все заклеили для того, чтобы наносить штукатурку. Вот такую же вот. На стены, там, где ободрали обои. Все заклеили. А я покрасила камин. Как вам? Мне кажется, классно. На фоне этой стены лучше смотрится, чем тот коричневый. В всяком случае, мне так кажется. Он еще подсохнет, я посмотрю, где еще можно подкрасить. На самом деле, очень непросто красить камин, потому что все эти кирпичики, они очень фактурные, и полностью прокрасить их не получается. Ребята, еще раз всем привет. Выехала за мальчишками в школу. И пока еду, отвечу на некоторые вопросы, потому что в комментариях там бывает отвечаю на вопросы, но задают одно и то же. Видимо, не все же комментарии читают, не все видят, что кто-то одно и то же спрашивает. Вот, по поводу еще вопросы по поводу покупки дома, ипотеки. Мы внесли 20% down payment. Когда ты вносишь 20% первоначального взноса, то страховки на ипотеку нет. То есть, если ты меньше вносишь, то у тебя еще появляется страховка на саму ипотеку, и ты платишь страховку до тех пор, пока ты там, не внесешь, какую-то сумму не выплатишь или не внесешь еще больше денег. Я, честно говоря, не буду врать, не знаю, но знаю, что при 20% первоначального взноса страховки такой нету. По поводу налогов на дом, налог меняется каждый год, там туда-сюда. Мы заплатили только те месяцы, которые до середины года, или до скольки там, частично хозяин прошлое заплатил, частично мы. Вот. Я уже точно не помню, какая там сумма была, потому что у нас там все общей суммой, все это входило в closing cost. Это сумма по закрытию сделки. Там тоже очень большую часть закрыл хозяин, то есть такая у него была с нами договоренность. Плюс по поводу риэлтора. Риэлтору мы ничего не платили, вообще, 0. В Калифорнии, не знаю, во всех ли округах, кажется, не во всех, платит процент со сделки риэлтору своему и риэлтору покупателя продавец. Вот, поэтому мы ничего не платили. В некоторых штатах, там, по-моему, 2,5% от сделки платит покупатель риэлтору. Так что мы ничего не платили.
Но наш риэлтор бегал не бесплатно, ему заплатил наш продавец. По поводу ремонта, там некоторые пишут, в разной форме, разные комментарии по поводу того, что это можно самим сделать, там все такое. Да, конечно, можно. Вообще все, что угодно в жизни можно делать самим, своими ручками, своими, я не знаю, чем, ножками. Но есть же основная работа по зарабатыванию основных денег, собственно говоря. И ее никуда не денешь. Вот. Поэтому все, что можем, делаем сами в свободное от работы время. Вечером, выходные, еще когда-то. В общем, понимаете, да, я что-то там крашу, мажу. В общем, все, что можем, делаем сами. На все, что нет времени, рук и в том числе и знаний, делают у нас строители. Так что вот так вот. По поводу зеркала. Зеркало из кухни, из зала еще не перенесли. В смысле, не убрали, пока не решили. Я решила покрасить стены сначала и посмотреть, как оно будет смотреться. Не с белыми стенами, насколько там старомодно, не старомодно, в общем говоря. Расширять, сужать пространство. Так что пока что зеркало остается. Мы сейчас потихонечку расставляем мебель, докупаем то, что не куплено, ждем кухню. Пока еще точных сроков по изготовлению кухни, к сожалению, нет. В смысле, они должны какую-то информацию выслать. Но пока еще нету прям точной даты, когда кухня будет готова. На этой неделе должны еще привезти нам технику, все кроме плиты. Плиту, к сожалению, перенесли доставку на 10 мая. Вот, поэтому плиту будем ждать. Но я, в принципе, пока успешно готовлю на газовой плите и даже попробовала духовку, испекла куличи. Все нормально. И кто-то говорил, что газовая духовка, типа, есть газ и сверху, и снизу. В этой духовке, которая у нас, газ только снизу. Но, в принципе, она пропекла куличи и сверху в том числе. Вот такие вот у меня ответы на ваши комментарии. Вы не обижайтесь, если на какие-то комментарии не отвечаю или отвечаю неподробно, потому что, честно говоря, времени нету там расписывать что-то. Я, наверное, давайте сделаю так, что какие-то часто задаваемые вопросы я вот буду отвечать вот так вот, чтобы всем было сразу слышно, видно и понятно. Вот. А вы там уже уточняющие вопросы задавайте без проблем. Никакие вопросы не возбраняются, в пределах, естественно, разумного. Так что отвечаем, стараемся на все комментарии. А чем вы занимаетесь в ожидании детей на парковке? Максим, видите, вот рисует. У Максима два состояния. Максим рисует и Максим не рисует в жизни, да? А что рисует? Я рисую корни, говорит. Дайте нам волосы посмотреть, что там рисует ребенок. Не надо? Еще не готово? А покажи что-нибудь готовое. У тебя же много красивого. В этом нету. Нету? Это же новый. Это новый. Вот блин. А в запасах у тебя нету? Он вообще такие классные штуки рисует. Красота. Так, что сегодня они что сделали? Поставили вот это все, приклеили, смотри, все, вырезали, подключили воду, можно умываться здесь. Все вот это прикрутили. А унитаз завтра, я так понимаю, поставят. Здесь все замазали. Да, вот унитаз не поставили. Вот это все прикрутили, вот здесь наштукатурили. Это все должно высохнуть. Вот здесь еще наштукатурили, вот здесь, в коридоре везде наштукатурили. Вы стенки не трогайте, дети, чтобы они высохли. Вот здесь везде. Вот. Так что вот такой вот у нас прогресс. Завтра должны еще покрасить здесь, потом здесь все доделать, унитаз установить. Внизу тоже надо, чтобы они наштукатурили все это под покраску. Завтра видно, в общем, будет.
Господи, когда мы этот бардак уже разгребем? Надо покрасить вот здесь, чтобы этот бардак разгрести. Кто здесь? Мы выезжаем, точнее, в кино. С детьми идем на мультик. Как называется мультик? Куда мы там идем? Или это фильм? Супер Марио Бро. Макс не хочет. А с мальчишками едем. Дети первый раз приехали в этот центр, да? Господи, Владимир. Энергия. Целый день отучились в школе, а энергия. Как будто бы только проснулись. Флэш. Осторожно. В стенку чуть не впилился. О, Господи, поскакуши. Что-то народу-то нету. В кино никто не ходит, да? 7:30 вечера. А народу-то и правда внутри нету. Да. Это что такое? H&M? Надо как-нибудь прийти сюда. Пошопиться. А, вот кинотеатр. Только, кажется, он на 2-м этаже. Как тут уютненько. Мы заказывали, ну вот, заказывали же мы что-то. Какой у нас номер? Кстати, по-моему, 58. Да? Это наша? Да, 0058. Подожди, а ваш слаш и прочее? Ну, наверное... Да, попкорн, medium drink и icy, да, это наше все. А там внутри, вы посмотрите? Что? Ну, что-то внутри есть. Навес есть. Разорви вот это вот. Порви вот эту бумажку. Что-то там внутри. Целиком можешь порвать? Да, вот так. Боже, какой огромный. Да. Вот. И вот icy твое. А, ну все есть, все, пошлите. Только не переверните, давайте. Окей. Держите, держите. Да я не могу. А что это такое? Это будет кино Барби? Судя по всему. Тут вот еще сидят девочки из книжного клуба. Вот мы идем на вот это вот, я так понимаю, на Супер Марио Брос. Оказалось, что у нас не 3D. Девушка нам любезно подсказала. Если, говорит, вы идете в зал 11, это не 3D. Слава богу, от 3D устают тоже глаза. Пошлите. Мы что, будем на трясущихся креслах сидеть? Обалдеть, слушайте, они огромные. Просто крутые. Так, как это включить? Как ноги включить? Until one day you boarded a United plane that was designed for, well, you. Боже. And your phone got charged. Тут, короче говоря, можно регулировать тряску. Чувствуете? Это максимальный. Вот это минимум. Вот это минимальный. А вот это максимальный. Вот здесь, оказывается, ножки можно вытянуть. Слушай, они такие огромные кресла, мне кажется. Мягкие. Ой, как классно. Я хоть, может быть, посплю. Мы уже прыгаемся. Интересно, мы весь фильм будем так прыгаться? О, боже мой. Дети, ну как вам? Понравился мультик? Очень понравился. Вы, говорит, ждали его годами. Ну, прикольный, да. Я там немножко поспала. Даже. На трясущемся кресле. На трясущемся кресле, да. С орущим вокруг вообще. Представляешь, мне все нипочем. Когда у тебя недосып, хотя бы в кино можно поспать. Ну, прикольный мультик. Такой, на один раз пойдет. Марио, как он назывался? Super Mario Bros. А, Супер Марио Брос. Смотрите, уже все закрыто. Только киношка работает. Даже все фудкорты закрыты. Ну, один вон там работает, мороженка. Вот они, наши Супер Марио Брос. Луиджи и Марио. Да, слушай, только это работает, мороженка. А так, видите, все занавешено. Все за решетками.
Это называется «Всем уже спокойной ночи, а вы тут все еще тусуетесь». Ладно, все, поехали домой.